Всем здорово, с вами я, Досвич. Сегодня я заметил то, что игра Lamar Idle Vlogger очень сильно раскрутилась. Вот я решил в нее поиграть. Чё ругаетесь? Так. Так. Вот я начал в нее играть просто потому, что я видел то, что она раскрутилась в лентах Shorts. Вот я решил в нее поиграть, развиться немножко. Так, подождем, пока энергия накопится. Ну. Так. Я заметил то, что она начала очень так сильно прям раскручиваться. Прям вообще везде. На всех почти площадках она начала раскручиваться. На всех площадках. То бишь, я решил не поиграть просто потому, что она популярная. Не знаю, что я получу от этого. Получу ли я вообще удовольствие. Лучше он будет эрудированным. Так, ладно. Продолжаем дальше. Мои бабки. Мои бабки, ё-моё. Мои бабки. Бабоськи. Все. Так. Капец. Ребятушечки. И тут Жигуль стоит, как всегда. Сыпем нашего Ламара деньгами. Стопэ. На Жигулик немного. Сейчас в кадре тебя будем обсыпать. Короче, мой план таков. Сейчас заработать немножко бабоськов. Бабоськи. Бабоськи. Хочу бабоськи. Лас-Вегас, Сан-Франциско, Сингапур, Майами, Лос-Анджелес. О, это капец. Он зарабатывает теперь 0,5 в секунду. Чё его там подписчикам не нравится? Мне, например, нравится мое количество подписчиков. Хотелось бы и больше. Поэтому, поддержите мой канал. Так, ладно. Чё задумался? Сейчас закончу.
Опа. Так, вообще сперва надо прокачать камеру. Разблокировать часы. Так. Поймать 5 донатов зрителей. Не, спасибо, не хочу. Так, начинаем снова его обсыпать. Деньги, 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 а остальное все дребеби деньги. Деньги, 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 а остальное все дребеби деньги, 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 а остальное все дребеби. Ждем, пока у нас закончится денежка. Так, так, что могу? Да чё что-то не нравится? Короче, надо начинать уже прокачивать задний фон, там, ну, тут за говно. Ладно, ну а на этом. Опа-на. А на этом сборе бабла наша первая часть про игру «Иду в Ламар» заканчивается.